Хорошо быть красавцем мужчина и по пляжу в трусах рассекать, напрягать мускулистую спину, мускулистый живот напрягать, обаять подходящую даму, а потом в ресторан и тогда она скажет позднее, ведь учила же мама, что все мужики сволотят. Чтоб не случилась такая драма, вам надо помнить советы мамы. Среди красавцев полно мерзавцев, какой кошмар. Но что советы такого рода, кому охота любить урода? Девичье ухо к ученью глухо, au revoir. Ценят женщины ум и культуру, а также песни под белый рояль. Но фактура важнее фактура, чтоб здоровый и крепкий, как сталь. Чтоб от тела строился бы эрос, чтобы пробели, чтобы от вас. Ой, девчонки, балдею, но просто Бандерас, хочу его прямо сейчас. Ведь есть же счастье на белом свете, а он подъехал в кабриолете. Такой красавец, и вдруг мерзавец, да никогда. Но снова драма, ты знала, мама, что папа тросит и сразу бросит. Да, жаль, что бросил, но как матросил, обидно, да. Ну куда же летишь ты, прелестная птичка колибри? Только косточки хрустнут в бездельных объятиях самца. Уже поздно увяз коготок, он ее в уголок поволок. Он и кушает месяц по дюжине, ай, молодца. А я рыба, я рыба, я рыба, а я дохлая рыба хамса. Нету в те крутого изгиба, не растут на груди волоса. Но я из кактуса сделаю чачу, моя робость пройдет без следа. Я в душе настоящий, кипящий мучачо, горячий, как сковорода. Расправлю плечи, пройду упруго, и все соседи помрут с испуга. Жаль, только нету кабриолета, но и плевать. О, то, как выйду, скажу, короче, буэнос диос, буэнос ночес, отдаст испанцы, иду на танцы атаковать. Подходящую даму приметив, помашу ей игриво рукой и скажу ей: милашка, приветик, я нарушу твой гордый покой. Ну что, пойдем в ресторан для начала. Проведу я рукой по спине, а потом, получив пару раз по сусалам, вернусь я к любимой жене, к своей жене, к своей жене, к своей жене, любимой.